Всем привет, дорогие ребята! С вами снова я, Ирина Улыбка. Я это третий летний хау! Е, -е, е Салюты! И сегодня я бы хотела заснять те вещи, которые мы покупали вчера с мамой. А, как я говорила про ногти, которые я уже сняла, я не могу с ними. И сегодня я вам покажу вещи, которые мы снова купили. Давайте же начнем. К школе зимой мне купили вот такую вот красивую кофточку. А... Я сама ее убирала. Она вот такая вот. Я говорю... О, мама, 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 Я хочу, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Но на самом деле я сказала, я хочу эту кофточку. Вторая вещь. И еще же к школе мне купили вот такую блузочку, но выбирала я все сама, что я сейчас вам покажу. Вот она такая красивая, вкусно пахнет. И еще вещи. А еще а, я выбирала вот такую вот кофточку леопард, я прям секси. Вот выбирала я ее сама, она тоже очень прикольная, мне понравилась. А еще а, мне нечего делать в некоторые дни я купила себе кроссворды и головоломки, волшебное продолжение и короче мне нечего делать и там я все делаю, выполняю, но я уже много в чего сделал хотя купили только вчера и это очень интересно, увлекательно и еще вещи, так как у меня были деньги и у папы и мамы мне купили вот такой вот телефон. Я вам не вру, это честно мой телефон. Эм, вот как он выглядит. Сейчас 12 часов 1 минута. И мы заход... я заходила на сайт skinon.ru и заказала вот такой вот чехол. Вообще он без чехла выглядит вот так. Простой черный телефон. А так я выбирала специальный чехол, я искала его очень долго. Оказывается, там можно было и по телефону определить, но я искала. И поэтому телефон очень хороший, на нем 32 гигабайта. Извиняюсь. Еще вещи! Му! Знаете, за что я люблю бабушку? За то, что она мне дает денежки. И за то, что она самая добрая. Поэтому она мне дала 200 рублей я пошла в магаз. Я не хотела ни покупать ни сладости, ни все это. И купила себе два полотенчика. Они такие мягкие, это именно мои. Вот первое. Ну, они одинаковые. И второе. Я обожаю мягкие полотенца, у меня паника от них. Итак, всем пока, с тобой была Ирина и Улыбка, и надеюсь, вещей было немало, потому что я еще складываю полотенца. И надеюсь, тебе понравилось это видео, так как у меня хорошее настроение. Всем пока! Ирина Улыбка. Подпишись на мою голову, она телепортируется в другое видео. Пока-пока, девочки! Пип!